Всем привет, друзья! Меня зовут Алина и Лев. Добро пожаловать на мой канал. Сегодняшнее видео будет, как я и обещала, влог на море. Так что буду первый раз пробовать себя в таком формате. Я очень люблю такие естественные видео, когда вот, знаете, нету вот этого выставленного света или какая-то заготовленная речь, просто лайв-контент. Мне очень нравится смотреть самой, как девчонки собирают чемодан на море, как они рассказывают, что они с собой берут. У меня, конечно, чемодана сегодня не будет, будет какая-нибудь обычная сумка, потому что мы и так живем в Турции, но живем мы в столице, у нас здесь нету моря или речки, куда можно съездить, да, Лев? Так что мы сами поедем в Анталию. Конечно, хочется и Левчика с собой взять, но нельзя, конечно. А Левчик у нас сегодня отправится к бабушке, да? Не понял. По планам у нас собрать вещи, все необходимое, отвезти Льва к бабушке, подготовить тоже Льва, его лоток и все остальное. Поэтому, наверное, во влоге тоже покажу, как мы поедем к бабушке, как мы оставим Льва. Мы, конечно, будем скучать, потому что на такой долгий период мы еще никогда не разлучались, но я думаю, что скучать нам будет вообще нету времени. Я на море уже не была, наверное, года два. Да, как раз крайний раз. На всех морях я была в Турции. Первый раз 4 года назад я была в Турции, как раз таки, когда мы и познакомились с моим мужем. Второй раз я была 2 года назад, когда я приезжала к мужу первый раз в Турцию. Тогда-то он меня и свозил на турецкие моря. А вообще в прошлом году я всего лишь 1 раз искупалась в нашем местном, даже не знаю, как назвать, водохранилище. Сегодня была крайняя покупочка в Кальцедонии. Нашла там то, что искала, потому что не могла найти. Это касается купальников и так далее, поэтому, когда буду собирать, уже вам покажу. Я сейчас покушаю картошечку и курочку. На завтра в дорогу взяла себе мои любимые батончики от Nesfit. Йогурт, но не знаю, буду ли я брать его с собой, только, наверное, если возьмем, типа, холодильный блок, который у нас сейчас в морозилке, потому что ехать нам 7 часов по жаре. Вот. Взяла вот такие вот печеньки-рыбки со вкусом кукурузы, очень вкусно, мне дали попробовать в гостях. Я там съела практически всю пачку. Сейчас дегустатор у нас все проверит. Одобрит. Блуберри, забыла, как называется, господи. Голубика. Взяла голубику. По скидке 100 рублей стоила. Вообще 125 грамм. Очень свежая. Я сейчас ее помою и очень хочу съесть ее вот с йогуртом. 2 авокадо. Может быть, сделаю какой-нибудь бутер с собой. Ну и вечером поем. У нас сейчас не так много дома продуктов, чтобы не оставалось ничего, не испортилось. Симба. Я уже собираю Льва, его любимые вот игрушки. Положила свой кардиган, на котором он спит. Ну и все равно как бы мой запах наш, я думаю, чтобы ему не так как бы страшно было. Его чашечки, еда, которая вот у нас была. И вот большой корм.
Что, можно уже забрать? Помогите! Мы уже отвезли Левчика, я покушала, мы собрали мужа, потому что ему проще всего, это не то, что нам, девочкам, и то, и все, и пятое, и десятое. Я как обычно собираюсь? Я всегда сначала собираю что-то мелкое или просто по категориям. Например, лицо, волосы, одежда, обувь. Давайте, наверное, соберем косметичку. Естественно, что я каждый день там краситься не буду, просто для каких-то фотографий, знаете, где-нибудь консилером подправить, какой-нибудь блеск нанести. Я, наверное, возьму вот такую вот косметичку. Давайте начнем с лица, как обычно. Вот, то есть, как я крашусь, так я и иду. Я возьму обычный BB-крем, очень легкий, и 2 консилера, потому что использую по настроению. Это NARS и от L'Oréal. Брови я беру карандашик, сейчас надо проверить, потому что у меня 2 карандаша, один закончился, а второй новый. Карандаш у меня от Vivienne Savo 02 оттенок, и я беру свой самый любимый гель, который уже заканчивается, от Luxe Visage. Я в прошлом видео в распаковке показывала, что брала гель для бровей от Essence. Вообще полная фигня, он ничего не держит, это просто, я не знаю, какой-то просто, знаете, алоэ. Ну, то есть абсолютно ничего, он даже не липкий. Чё к чему придумали? А, еще для лица-то забыла пудру. Возьму такую обычную. Беру спонжики. Возьму контуринг и румяна. Возьму хайлайтер. Тени, потому что я вот здесь вот внутренний уголок люблю подводить. Ну и, наверное, коричневый карандаш. Что тут еще интересного? Тушь от Essence, чтобы прокрасить, если что, нижние реснички. И возьму несколько разных блесков, потому что каждый раз у меня макияж получается по настроению. И вдруг я захочу то, что я не возьму. Карандашик для губ, где-то у меня здесь был второй. Обязательно хочу взять вот такую вот мерцающую пудру от Chanel. Это просто какое-то шикарное мерцание. Вот она даже вот здесь в упаковке уже вся мерцает. Ее, конечно, нужно очень аккуратненько. Сейчас вот можете подумать, типа, зачем ты вообще на море берешь с собой косметику? Макияж это для меня хобби, поэтому даже по вечерам, возможно, я захочу какой-нибудь красивый макияж. У меня нарощенные реснички, я нарастила, кстати, оцените. Правда, конечно, у меня здесь стрелочка, но, в принципе, мне нравится. Поэтому, конечно, хочется сделать какую-нибудь красивую фотографию, там, на закате, в красивом платьице. Поэтому, а как? А как без этого? Так, далее давайте соберем косметичку с уходовой косметикой. Первое, конечно, туда пойдут SPF для лица. Вот этот новенький, который мы с вами распаковывали. Вообще уходовая косметика, которой я пользуюсь, находится у меня вот здесь. Но так как я еще буду умываться и сейчас вечером, и утром, то тонер и сыворотку я оставляю, и крем еще какой-нибудь, а остальное заберу. Беру SPF для тела. Алоэ, просто необходимая, незаменимая штука на отдыхе. Это шампунь, который я сейчас использую. Я, наверное, возьму вот этот от Эльсев, мне он больше нравится. И кондиционер. Переместились мы в ванну, сейчас будем собирать. Масло беру обязательно, кстати, у меня уже его очень мало осталось. Я его в последнее время очень интенсивно использую. Термозащита, от нее волосы вообще не липнут. И вот такая вот штучка, находка. Это спрей для того, чтобы высветлять волосы, но очень аккуратно и деликатно. То есть вы пшикаете на волосы, можете просто феном просушить, а можете пойти там загорать. И за счет каких-то компонентов
волосы высветляются. Очень хочу попробовать чего-нибудь новенького. Так что протестируем. Я уже один раз нанесла. Пахнет очень вкусно, но когда высыхает, есть небольшой запах осветлителя такого. Не знаю, как какой-то кислотности. Но за счет чего тоже он должен высветлять, поэтому попробуем. Все, собрали целый пакет. Let's go. Принесла таблетки. Мало ли, таблетки всегда пригодятся. Боже мой, что происходит здесь? Из таблеток беру парацетамол, ибупрофен, потому что у меня муж сейчас немножко болеет, тоже как противовирусная вроде. Волшебные таблеточки, которые помогают мне, когда меня тошнит. Если что-то не то съели, обезболивающие. И целую упаковку антигистаминных, потому что у мужа часто бывает аллергия. Ну и все, в принципе, эта косметичка получилась такой немного пустой, поэтому давайте туда положим еще и украшения. Возьму такой вот классный браслет. Кстати, очень морской тематики. Мне делала его моя двоюродная сестра. Вот такая вот цепочка на талию я вам показывала. Я ее распутала. Только вот как ее сейчас собрать, чтобы снова не запутать. Ну, как было, так и соберем. И сережек возьму, наверное, в такие колечки и вот такую вот бижутерию. Вот такой вот браслетик на ножку. Такой браслетик на ножку берем. Тут, наверное, самое сложное, но я постараюсь вообще быстренько все сложить, сильно ничего рассказывать не буду, потому что и так все понятно. Очень много вещей из предыдущего видео, из распаковки. Не обращайте внимания на то, что здесь все так вот сумбурно раскидано, потому что, сами понимаете, мы собираемся. Я все свои вещи буду складывать в свою спортивную сумку. Она у меня отстегивается вот так вот. Трансформируйся давай. И становится вот такой вот большой. Пакетики от Shein. До сих пор их храню. Потому что очень-очень удобно что-то в них складывать. Так, разберемся сначала с купальниками. Беру вот такой вот цветочный купальничек. Буду класть, наверное, вот в такой вот пакетик побольше. Вот такой вот купальник с ракушечками. Вот такой вот верх. Низ, к сожалению, мне вообще не понравился. Поэтому к нему как раз в Кальцедоне я докупила низ. Очень красивая моделька вообще. Я думаю, давайте вот в этот шопер я положу все свои косметички, которые у меня получились. Вот я думаю, прям вообще нормально. Ни много ни мало, учитывая, что там вообще все. И косметика, и SPF, и так далее. В общем, я уже решила, что я буду брать. Сейчас вам буду показывать и складывать уже сразу все в сумку. Вот такое вот платьице с вишенками. Я ходила в нем на самое первое свидание со своим мужем. Вот шортики, не знаю, я их давно не носила. Но можно взять. Юбочка. Мини-мини шортики. Два одинаковых топика, но цвет у них разный. Обычные джинсовые шортики. Юбочка с шортиками под низом. Ну и тут абсолютно вся одежда из прошлого видео с распаковкой. Кому интересно, переходите, смотрите. Я показывать это сейчас все не буду, потому что оно у меня уже все сложено. Я это просто кладу в сумку. Рубашечка длинная, накидушка. Я думаю, вообще будет супер. Где-нибудь на пляже, вечерку. Вот такой вот топик. Синенький и в цветочек. Также платье с рюшечками показывала в предыдущем видео. И вот штанишки клеш. Футболочка раз, футболочка 2. Вот длинное платьишко в рубчик. И такое вот платьишко показывала его тоже в распаковке. Ну и все, вся одежда у меня уместилась. Все даже очень закрывается. Какая красота! Сейчас. По обуви у меня все просто, вообще не очень много всего. Вот такие вот башмачки, сандалики, можно сказать. Буду в них ходить и на море, и кушать, и так далее. На вечер хочу взять вот такие вот туфельки, но у меня просто ничего другого нету. Они, в принципе, удобные, каблучок маленький. А поеду я в белых кроссовках. Вот такой вот пакетик с обувью получился. Ну все, ребят, я, в принципе, все собрала необходимое. Осталось только по мелочи.
Я пошла умываться в душ. Скорее всего, приготовлю еду на завтра, чтобы перекусить в машине. Поэтому до завтра. Завтра я встану в 4 утра. Доброе утро. Все мы уже проснулись. Позавтракали. Я сейчас немножко приберусь дома. И все. Одеваемся. И будем выезжать. Вот 2 сумки мужа и 2 мои. Я думаю, в принципе, нормально. Ой, вот это, кстати, очень тяжелое. Зацените наши парные брелки. Вот это брелок мужа. А это мой. У нас они на спортивных сумках. И вот так вот мы ходим в зал. Очень милые брелочки. Что-то я замерзла. Давай. По навигатору нам ехать еще 319 километров, 4 часа. Ну, неплохо, в принципе. Время 7:25, мы выехали в 5 утра, даже где-то в 5:20. И мы вообще успеваем. Все хорошо. Bazen mecburen. Ну что, ребят, покажу вам наш рум-тур. Здесь у нас вход. Не знаю почему, помимо большой двухспальной кровати, еще 2 маленькие кровати. Возможно, у них не было номеров, и они дали нам вот такой. Видимо, взрослый плюс детский. Мы еще ничего не разбирали, только-только зашли. Налево у нас ванна. Здесь гардероб. Сейф, ну все как обычно. Здесь уже идет основная комната. Вот такая большая просторная кровать, очень мягкая. Вот такое вот большое зеркало. Я уже переоделась, как вы видите, уже хочу на море. И, конечно же, балкон. Балкон у нас в очень довольно спокойной зоне. Здесь горки, ну и в основном деревья. И вот такой вот столик. Я не могу вообще, я ничего не вижу. Мне на самом деле вот больше нравятся деревья. Лучше пусть будет все намного спокойнее, чем постоянный какой-то крик. Хотя мы тоже не будем вот каждыми днями находиться в номере. У меня уже волосы начали кудрявиться, хотя я еще даже не купалась, ничего. Я уже, конечно, в предвкушении. Доехали мы хорошо, но под конец дороги уже становилось все жарче и жарче. И под конец мы ехали по серпантину, вот такому вот между гор. Там было много машин, и, конечно, было немножко страшно. Я просто вот за поручень держалась и за ремень второй рукой. Короче, было немножко страшно, жарко, поэтому я ничего не снимала. Я уже все, я уже не могу, уже хочу на море искупаться. Мы приехали чуть раньше нашей регистрации, где-то часов в 12. В первом часу регистрация у нас 2 часа. Мы покушали, надо срочно на море.
искупалась в море. Я вообще ничего не вижу, солнце слепит, я просто убиралась в номере. Ну, вы понимаете, просто когда приезжаешь, вот это вот все скидывается. У меня здесь уже висят купальник, все сушится. Я сходила в душ, потому что я была вся липкая после моря. У нас уже вообще время ужин, но муж у меня устал очень сильно. Мы проснулись в 4 утра, поспали где-то часа 2,5, максимум 3. И, конечно, всю дорогу он не спал. И сейчас вот немножко прикимарил. Я помыла голову, давайте нанесем с вами вот это вот чудо-средство, которое должно вроде как осветлять волосы, ну, на 2 тона вроде как. В общем, не знаю, интересно, конечно, что из этого получится. Только у него такая струя мощная, капец. Сушить я, естественно, ничего не буду. Кстати, я только сейчас вспомнила, что я забыла выпрямитель. Я даже не разочарована, потому что мне он нафиг не нужен. Я, конечно, думала, что, может быть, один разочек я его использую для того, чтобы сделать какие-нибудь красивые фотографии, потому что у меня волосы, они пушатся. Они у меня пористые. Но мне кажется, это самая лучшая укладка, когда волосы пушистые после моря, с такими локонами. Но лицо, конечно, нежелательно, чтобы попадало, поэтому как-нибудь сейчас, я думаю, я достаточно нанесла. Мне просто тоже интересно посмотреть, какой получится эффект. Я как-то хотела покраситься в блондинку, но на серьезе прямо никогда таких мыслей не было. Вот, короче, вообще я не сушиться, не укладываться. Боже, какой укладываться? Вы издеваетесь? Я только один раз покупалась в море, еще даже не в бассейне, и я уже помылась и в душе, в номере, и в обычном душе, который типа на улице. Поэтому вообще я даже рада, что я не перла с собой этот выпрямитель, нафиг он вообще нужен. Вот, короче, сейчас подсохнем немножко на солнышке. И пойдем разбудим мужа и пойдем на ужин. Кстати, что хочу сказать, мне на самом деле отель очень понравился. Вообще мы выбирали, и мне понравился из всех вариантов больше этот. Но потом, знаете, когда мы уже типа внесли предоплату, я начала смотреть всякие видео, тиктоки и так далее, и мне так типа как-то не очень зашло, понравилось. Но сейчас мы вот просто прогулялись по территории, совсем немножко, дошли до моря. Тут какие-то дискотеки пенные. И на море вот мы пришли, были свободные шезлонги. Но в основном весь народ, он почему-то в бассейне. Нет, я, конечно, тоже как бы люблю потусить в бассейне, но на море, конечно, лучше. Но на море соленая вода, и из-за этого не очень приятное ощущение. Короче, ладно, может быть, я и понимаю тех, кто в бассейне. Что здесь по народу? Здесь в основном европейцы. Очень много кто говорит на английском. Я вообще себе не вижу, если честно, поэтому если выгляжу не очень, то ничего страшного. Русских я услышала здесь только одну маленькую девочку, которая пела песенки про цветочки. Мы как раз поднимались в свой номер впервые, нас заселяли. И я просто такая говорю: привет. И она немножко удивилась и тоже сказала мне привет, было очень мило. И больше я вообще не слышала, не видела русских. Мы спросили на ресепшене, сказали, что из 100 человек всего 3 человека русских. Программу здесь ведут на английском тоже. Вот, так что я на самом деле хочу загореть. Я никогда в жизни не загорала, я всегда пользовалась SPF и сидела в теньке. Но сейчас я вот сходила в душ, и я даже не наносила никакого SPF. Ну и сгорю я, ну и фиг с ним. Нет, ну конечно, я как бы аккуратно, вот я сейчас только посижу, а когда я буду выходить, уже солнце, наверное, зайдет, и не будет смысла наносить SPF. Но мужа я, конечно, конкретно мажу,
потому что он у меня сгорает. Я пытаюсь загореть, а он пытается не сгореть. Я, конечно, попытаюсь вам что-нибудь поснимать, что-нибудь классное, повставлять. Но вы сами, думаю, понимаете, что отдых — это такая приятная часть, на которой хочется побыть в моменте, в особенности, если вот со своим близким человеком. Мы, кстати, с мужем приехали не одними, приехали с его папой. Вот, поэтому отдыхаем мы все вместе. Вот такие вот дела, девчонки, пока первый день проходит просто шикарно. Всем привет, друзья! Я не знаю, что снимать, вот серьезно. Я на отдыхе, просто отдыхаю, кайфую, купаюсь и кушаю. Я, конечно, что-нибудь постараюсь вам поснимать, возможно, отель или еще что-то. Сейчас мы собираемся на ужин, и я хочу сделать красивые фотографии на закате, поэтому решила чуть-чуть совсем подкраситься. Я сегодня загорела, как вы видите, и я обгорела. Я вон вся красная, помазалась мазью. Так что вот так я решила перейти на сторону девчонок, кто любит загар. Совсем небольшой такой макияжик сделаю, наверное, пару штришков. Вчера мы вечером играли с мужем в волейбол, было очень классно, весело. На самом деле я вот в отпуске именно в Турции отдыхаю где-то в отелях всего лишь второй раз. Первый раз я отдыхала в отеле, в котором я познакомилась со своим мужем. Да, вот такая вот у нас очень интересная была история знакомства, и это просто судьба, что мы встретились, вот серьезно. Мне на самом деле очень понравился отель, и да, вот я первый раз в таком отеле, где много разных игр, развлечений, довольно большая территория. Я сегодня вот практически не наносила SPF, только утром. И все у меня было под контролем до того, как пришел муж ко мне, и мы заболтались. И я, короче, то ли забыла положение своего тела поменять, потому что у меня было, повторюсь, все под контролем. Вот, и поэтому у меня одна сторона сгорела, как раз таки откуда солнце и светило. Ну ничего, все пройдет, а загар останется. Я, кстати, говорила в видео, что не пожалела о том, что забыла плойку. Вы поймите, но сейчас что-то жалею. Потому что у меня волосы очень сильно кудрявятся, пушатся. И, конечно, что-нибудь хотелось прикольного. Ну ничего, будут у нас пляжные кудри. Ну вот и все, в принципе, девочки. Вот такой вот легенький макияж. Губы накрашу чуть позже, потому что мы сначала покушаем, а потом уже пойдем фоткаться. Всем привет, друзья! У нас сегодня уже третий день отпуска. Сегодня мы были очень активны до обеда. Мы ходили на стретчинг. Нам очень понравилось. Тем более мой муж немножко потянул мышцу на волейболе. Потом было подводное кардио. То есть велосипед для кардиотренировки. Его опускали прямо в бассейн, и там вот делали всякие упражнения. Мы с мужем немножко пришли поздно, потому что со стретчингом там прям состыковочка была, и нам нужно было еще переодеться. Поэтому только муж у меня позанимался, но я тоже хочу завтра пойти. Потом мы немножко поплавали в этом же бассейне, и у нас была акваэробика. Тоже прикольно, весело. И не успели оглянуться, как уже пошли собираться на обед. Пообедали, и сегодня первый раз мы поспали. У меня порвалась моя обувь, сейчас покажу.
Вот у меня такие вот черные босоножки уже в отель, кстати, со мной второй раз ездят. Я их заказывала еще на Shein. И я купила такие вот беленькие Hermes. Конечно, из Парижа, потому что они смотрятся симпатичные и самые нормальные, что вообще было. Кстати, посмотрите, какие у меня волосы. Ой, как они сегодня высохли, хотя я никакую ни косу не делала, вообще ничего. Кстати, я не знаю, работает ли спрей от Шварцкопф. Я сейчас еще попшикаю. Пойду немножко поплаваю, позагораю. Кстати, плечо у меня вообще очень болит. Оно у меня все красное. Вчера, кстати, мы сделали просто шикарные фотографии. Я очень рада, что взяла с собой переносной свет, потому что фото получились вот такими вот шикарными. Как будто на профессиональную камеру были сделаны, но всего лишь на мой телефон. Я думала, что сделаю из этих фото какие-нибудь лайв-видосы, но, к сожалению, все фотки были сделаны не в лайв-режиме, а в обычном, поэтому простите меня, просто поставляю вам фотографии. В комнатах вообще не шумно, ночью ничего не слышно. Дискотеки находятся подальше от комнат, это вообще очень классно. Мы, кстати, еще не были на горках. Я очень хочу пойти, но немножко страшно. Но мне кажется, если я попробую хоть одну, мне понравится, я оттуда не выйду. Поэтому на днях надо сходить. Вот такая вот у нас тут красота. Сейчас лежаки вообще все свободные. А в 8 утра уже все заняты. Завтра пойду прям перед завтраком займу. Вот такой вот у нас ужин. По-видимому, мексиканская еда. Я взяла себе тут чуррос по мелочи. Тако. Вот, Джаник тоже тако взял. Ой, ребят, у нас такой сегодня день сложный был. Мы очень хорошо провели время ночью в баре, поэтому сегодня мы даже не смогли встать на завтрак. У меня случилась проблема. Вот такая вот проблема. И так как вчера было очень весело, я сразу даже не почувствовала, как-то не заметила. У меня просто нету половины ногтя на пальце. Я понимаю, что-то мне неприятно, я опускаю глаза, и у меня все в крови. Когда это произошло, ничего не болело. Но на утро болело все абсолютно. Болел живот, палец, плечи мои обгоревшие ужасно. Вот просто я вот сейчас в футболке, но мне так дискомфортно и так больно от того, что она вообще касается моего тела. Я не знаю, как я так вообще обгорела. Так что сегодня был такой день, вообще ничего мы не делали, мы только спали и отдыхали, потому что было нам не очень хорошо. Не, ну а что, мы молодые, отпуск, прекрасное время, когда можно так провести время. Потому что когда еще будет такая возможность, ребят? И сегодня не было никаких бассейнов, моря, купаний и так далее. Вот чисто, так сказать, день выпал. У нас уже остался один полный день, и послезавтра мы уже уезжаем. Очень, конечно, печально. Хочется отдыхать и отдыхать в таком прекрасном месте. Еще, кстати, хотела рассказать, что я постоянно путаюсь в языках, потому что мы с мужем используем 3 языка и постоянно их смешиваем. Поэтому постоянно какая-то каша получается. Когда нам нужно говорить чисто по-английски, всплывет какое-нибудь русское слово. Или ко мне вот сейчас подошли с просьбой сфотографировать семью на английском, а я отвечаю им на турецком. Так что вот такие проблемы я хочу себе в жизни.
Привет, друзья! У нас сегодня крайне полный день. Я иду сейчас класть полотенце. Время где-то 8 утра, потому что здесь вон уже практически все занято. Буду плавать сегодня не только в бассейне, но и в море, хотя плечо у меня болит ужасно. То есть вот все футболки, которые я ношу, мне очень больно, я даже спать на этом плече не могу. Кстати, девочки, вот спрей, который я использую для волос, я заметила, что у меня волосы реально стали светлее. Очень интересно, я буду его сегодня много-много еще раз пшикать. Такая вот красота, никого еще нету. Хотя нет, несколько людей купаются, загорают. Сейчас самое нормальное время для загара. Не сильно жесткое солнце. Но я уже буду загорать в какой-нибудь футболке. То есть ноги, живот, но может быть еще руки вот с тыльной стороны. И все. Кстати, посмотрите на волосы. Видите, что вот здесь вот еще темные пряди, а вот здесь уже волосы немножко осветлились. Очень прикольно, очень интересно, что вообще существуют такие штуки. Наверное, на такой прекрасной, красивой ноте я закончу свой влог. Этот отпуск был очень классным. Давно я так не отдыхала именно душой, потому что меня всегда тянет к морю. И это просто красота моря. По поводу волос и спрея. Вчера я его закончила, и, девочки, вы просто посмотрите. Я стала какой-то рыжей блондинкой, вот серьезно. Ну, на тона 2 точно мои волосы осветлились. Так что я сейчас все оставшееся время проведу около моря, загорая, плавая. Большое всем спасибо за просмотр. Я надеюсь, вам понравился мой влог. Еще не знаю, каким он получится. Постараюсь красиво для вас монтировать. Ну а я всех целую. Всем пока.